Thank mm -hmm. Я знову вітаю всіх глядачів першого міського телеканалу. Ми продовжуємо вечірній ефір присвячений дню виборів в Україні. Кілька годин тому зачинилися виборчі дільниці. Ми маємо вже перші результати екзит полів за усіма результатами усіх екзит полів. Перше місце із 30% та більше займає Володимир Зеленський на другому місці. Діючий президент України Петро Порошенко. У нього за різни, за різними даними від 17% до 20%. на третьому місці при. Буває Юлія Тимошенко, яка за даними Екзитполів, у другий тур не проходить. Усе це, те, як минув цей день, те, чого очікувати у майбутньому. Ми обговорюємо із нашими гостями. Для вас працюємо я, Вадим Шпаченко та мій колега Віталій Мілевич. Так, і е гості цього блоку це е Олена Русєва. Перепрошую, Ольга русєва конфліктолог, а е політолог е Павло Колотвин та Денис Кузьмин, експерт Центру міжнародних досліджень е Одеського національного. Університету імені Мечникова пане Денис, до вас моє перше запитання напередодні виборів. Всі побоювалися втручання Росії у хід виборів. У тамтешній держдумі навіть прийняли законопроект щодо можливого невизнання результатів результатів виборів в Україні. Бачите російський слід в. Тому, как прошли выборы сегодня. Ну, мы знаем, что один из лидеров экзит нас даже визит премьер-министру Российской Федерации. Это об этом шли разные кривотолки. В основном говорили, что это ничуть не поможет, э, но мы видим по результатам. То есть это для оппозиционного блока совсем неплохой результат. Это один из особенно для на юге и на востоке. Если бы это был единый кандидат условного оппозиционного блока условного юго-востока, mm -hmm. то он бы, конечно, не вышел во второй тур без электората Крыма и оккупированных территорий. Это невозможно. Но составил бы серьезную конкуренцию. В целом как бы прямого вмешательства я такого не наблюдаю, разве что если действуют какие-то, так сказать, спецслужбы там и так далее, это всегда есть и э, здесь обсуждать нечего, потому что мы не располагаем конкретными фактами. Но мне кажется, что международное влияние на этих выборов было вообще минимальным, непосредственно. Оно как бы было э, в тени, то есть все, что происходит в Украине является э, как бы событиями на фоне глобальных изменений, на фоне противостояния Соединенных Штатов и России, на фоне проблем, успехов, неудач Европы. И, и и, и в этом отношении... Да. вторчая интерес до Украины... Ну, с одной років. стороны, есть какая-то усталость, а с другой стороны, все-таки э, за истекший период президентства Украина достаточно серьезно сдвинулась в сторону прозападного крена. Это были первые, по-моему, выборы президентские, где не решалась вот, судьба Украины. Вот, Схит в, да, Восток-Запад, где э, считанные доли процента противостояние условно пророссийских, прозападных. То есть условные пророссийские кандидаты, они априори не имели шансов даже выйти во второй тур, тем более они оказались разрозненными. И в этом отношении все и Россия, и Запад посчитали нужным не пачкаться таким вот непосредственным влиянием. Хотя, разумеется, все переживали и что-то отслеживалось, потому что ясно, что кто бы не победил, все равно пока что такой прозападный достаточно антироссийский курс власти, он будет продолжаться. Да. То есть, припустимо, Петро Порошенко проиграет эти выборы президентом стоят. То есть инший, вы допускаете, что курс на евроинтеграцию может быть произупленный? Нет, я думаю, что это фактически невозможно в нынешних обстоятельствах. Ну, кто-то другой, это только Зеленский, да, может быть, потому что очевидно, что второй Турске все будет действующий президент Порошенко и Зеленский. И что будет представлять себя президент Зеленский? Это большая загадка. Знаю. Это все должно, как когда-то были хуй з Мистер Путин. Так вот сейчас все будут задаваться вопросом, кто такой? Ну, кто он такой? Мы знаем. Да? в Украины. Э более -менее... Частина населения впевнена, что это пророссийский кандидат, частина впевнена, что да. это про кандидат. И каждый бачить у Зеленского кого когось, кто ему своего. импонует. Так? Но В этом есть некоторая иллюзия, потому что он э, вытеснил, особенно вот по Одессе, вот электорат бывшей партии регионов очень существенно взял на себя. Но также и некоторых проукраинских настроенных граждан, которым не нравится президент, которым надоело Илью Тимошенко, плюс протестные голоса. Но ну, и самое главное, что многие это в представляют себе Зеленского по его персонажу из фильма, а какой он политик, он вообще не политик. То есть все, что будет, если он станет президентом, самое главное будет смотреть на его команду, на конкретные, кто на него будет влиять, какие вещи он будет озвучивать, потому что очевидно, что по целому спектру вопросов у него вообще нет никакого мнения. Но оно будет, это не так сложно, в общем-то. Но изменить полностью крен, то есть он хоть и вроде свой парень, Говорящий на русском языке, такой для там Одессы Харькова но это все равно западник, да, то есть весь его бизнес, хоть и не связан с коррупционными схемами, сырьем и так далее, он по сути своей часть вот этой новой мировой системы, новой мировой экономики, то есть это не консерватор, я думаю. Ну и настрои в суспенстве уже разместилось. Ну это другое Заприятие дело, роки. настроения могут колебаться, но это, конечно, он на волне в основном протеста, протеста против старой элиты, которая уже надоела. И поэтому очень сложно предсказывать, но практически невозможно, чтобы он изменил серьезно крен в сторону внешней политики. Я думаю, ну, а что, если думаю... победит действующий президент, то я думаю, что еще больше будет усиление ну, так, того целый. курса, который есть. Тем не менее, честно, я думаю, что это будет крок назад в отношениях между Россией и Украиной, между Украиной и Европейским Союзом, если президентом станет Володимир Зеленский. Ну, во-первых, это неизвестно, да, потому что... Э что значит шаг назад? То есть он uh, пойдет на все уступки России? ведь uh, казал в своем да, интервью, что ну, потребно домовляться. Нет, ну это можно говорить все что угодно. Тем более он не так много чего сказал. И, и что значит договариваться? Да, то есть. А может быть наоборот, Порошенко, оказавшись уже в кресле президента второй раз, уже не будет за ним проблемы как выйти на следующий срок. Он уже будет более свободно себя вести и уже с позицией. Но там уже будет главная амбиция увидеть. И ты в ну вот в историю он в общем-то уже как бы вошел по многим критериям для кого-то знаком плюс для кого-то знаком минус в данном случае это не важно но э, он уже не будет беспокоиться о следующем сроке и наоборот он уже зарекомендовал себя каким таким чуть ли не личным врагом Путина э, и, и с этих позиций идти на уступки как бы в конфликте ради мира это совершенно другое дело, чем идти на уступки с позиции слабого лидера, да? То есть это в этом отношении э, пока такая непредсказуемость, конечно. Что mm -hmm. до России, яка впливає на результати виборів а взагалі на політичну ситуацію в Україні. У нас є думка вашого колеги Володимира Дубовика. Я про пані послухати. Росія постійно впливає на політичну ситуацію в Україні, вона впливає через інформаційний простір, вона впливає через тих політиків, політичні сили в Україні, що вони орієнтуються на Росію. Ну, достатньо сказати, нагадати про те, що не кілька днів тому відбувся візит двох українських політиків до, до Москви, де вони зустрічалися з прем'єр-міністром Росії. Це, звісно, абсолютно така ситуація кричуща, несприйнятна в ситуації, коли тривають військові дії між Україною і Росією. Але Бачите, один із них це один з кандидатів на посаду президента України, вважає за можливе поїхати до Росії розмовляти з російськими очільниками, тобто робота йде по інформаційному напрямку з конкретними політиками через економічні важелі, що Росія має на Україні, тому що на, на ну, ми маємо військові дії вже п'ять років, майже але. Все дне присутність економічно Росії зберігається в Росії в Україні. І є багато інших важелів механізмів, які вони використовують для того, щоб впливати на ситуацію в Україні. Багато хто з українців постійно повсякденно читає продукцію інформаційну, що вона спродукована в Росії за участю російських спец спеціальних служб. А тому власне втручання російське в український простір політичний та інформаційний ніколи не припинялось. Ну, ось така думка Володимира Дубовика. згодні а з ним. Ну, вполне, да. То есть это одно другое дополняет. То есть это влияние, оно же сейчас на самом деле период действительно битвы вот этих мягких влияний, битвы идеологии. Многие люди смотрят русские фильмы, русские сериалы, все равно опосредованно мы отсылаемся к российскому телевидению. Вы же помните, когда прекратилось вещание российских каналов, насколько изменилось сразу отношение, особенно таких не слишком заинтересованной публики в политике то есть после 2014 года резко причем, то есть это но события действительно объективно в данном случае не способствуют такому прямому влиянию, ну и просто об этом говорит элементарная демография и социология о том, что в любом случае с отсечением как я уже сказал Крыма и оккупированных территорий, в любом случае при всех каких-то возможных усилиях условный кандидат Востока он не проходной и это, видимо, и внесло диссонанс в эти ряды, из-за этого не, там не осталось и такие вот экстраординарные меры, как визит в Москву, но, может быть, это и помогло, как выяснилось, да, то есть, потому что многие прогнозировали, что все-таки Викул будет больше, чем Бойко из с этого фланга. Ну, мне кажется, для них, для Вилкула, Бойко это инших кандидатов умовного, пророссийского, напрямую, так? Ну, все остальные... Это было такая, ну, не бы, витрина, где они Та показували себе, хто ж все ж таки головніший, хто основний кандидат. Ну, Звісно, да, просто ми ушли в обсуждений цього сегменту, але тут, скоріше, мені здається, там бізнес-конфлікт. Ну, Ахміях, Поэтому... Чер... все. Хочу в чергове за сьогодні наголосити, що явка виборців ну, особисто мене дуже здивувала. За даними, от, активність виборців вже на 20-ту годину, на час, коли зачинялися. Дільниці по Україні 63%, майже з половиною виборців в Одеській області 58,5%. на минулих президентських виборах. Якщо помиляюсь, було близько 40%. Ну і реально на третину, навіть більше, збільшилась кількість людей, які вирішили проголосувати. Я нас вітаю точні дані. Скільки на Одещині проголосували людей? А саме це 950 тисяч 625 Ну, есть, меня это ну, особо удивляет, пан Павлов, как вы Почему а, люди пошли э, на выборы? Почему сами сейчас решили, что ну, треба? Ну, я бы в данном случае сравнивал бы эти результаты не только с президентскими выборами, которые прошли в 2014 году, я думаю, что тут еще надо вспомнить и выборы 2010 года, там явка все-таки была немного больше, чем в этот раз, то есть говорить о том, что в этот раз рекордная явка все-таки нельзя. На мой взгляд, на самом деле, даже эти показатели, они достаточно низкие, и показывают, что что активность избирателей в целом по Украине достаточно низкая. Но вот для Одессы действительно эти показатели около 60% являются нетипичными для нашего региона. Обычно вот, где-то около 50% плюс-минус обычная явка для нашего региона. Антирейтингу Закарпатья меньше 40%. Это вот особенность этих выборов, на которые все обращают внимание, что избиратель Западной Украины не, не так активно пришел на эти выборы, так как ожидалось. Изначально все обратили внимание, что уже по состоянию на 11 часов в Западной Украине была достаточно низкая явка. Но это особенность Но региона. на лучше на Закарпатье, деле. Например, вот я сейчас смотрю, Львовская область 69% майже обычно и это в это рекорд. Найбольшая явка у Львів, на Львовщине. Но обычно там даже еще больше результаты и явка. Угу. И обращали внимание на то, что вот по состоянию на 11 часов, по состоянию на обед, что... Эм, избиратель там не идет и ссылались на то что в этой части Украины многие еще находятся в церкви и ожидали что вот после того как пройдет уже обед избиратель пойдет действительно явка после этого увеличилась но Я думаю, это что все большая равно... количество находится З західної західних областей знаходиться наразі в Польщі Чутож про це свідчить дослідження говорят, мобільних операторів. Да, да, говорять, що одна із причин, якоби не змогли зацікавити збирателя в Західній Україні. але я думаю, що дійсно причина німного друга, а й в тому, що більша частина населення знаходиться зараз дійсно за границею. Після невеличкої рекламної паузи продовжимо говорити про це наразі. Реклама на першому міському. Залишайтеся за декілька хвилин. Ми повернемося. you uh -huh.